Привет, с вами Баграт АНС-23. Сегодня мы будем проводить приемку работ. Хорошо, что я пригласил специалиста по техническому надзору Бориса, без него бы я не справился. Как показала практика, у нас в будущем возникло бы очень много скрытых проблем, которых я в силу отсутствия компетенции не заметил бы, а потом уже, соответственно, разгребал то, что имею. Поэтому мы вот пришли на объект, соответственно, смотрим сейчас, будем проверять, я буду снимать, а Борис будет комментировать. Борис, что мы начинаем сейчас делать в первую очередь? Мы начинаем приемку металлокаркаса под Угу. установку гипсокартона. Угу. Первый вопрос подготовки основания строительного под установку металлокаркаса. Основание должно быть очищено от грязи, пыли. С него должны быть удалены все легкоснимаемые старые строительные конструкции. Вот в данном случае у нас есть совершенно понятные вещи, что это не пропылесошено, не вычищено и вываливаются тупо отсюда кирпичи. Такого не должно быть. Это надо все удалять и заполнять чем-то тем, что не будет впоследствии пылить каким-то образом. Дима, иди сюда сразу, слушай, чтобы мы по два раза не объясняли. Значит, это должно быть все вычищено, пропылесошено и загрунтовано обеспыливающим составом. В данном конкретном случае есть старые элементы дверной коробки, которые не будут использоваться. Они лишние, их надо будет удалить. К ним крепиться в принципе не надо. То есть вы их использовать не собираетесь, они у вас, во-первых, съели определенную площадь, во-вторых, они сами по себе гнилые, старые, они несущими конструкции как таковыми не являются. Таким образом мы получили которого можно было в принципе избежать. Денис, не шуми пока, пожалуйста. Представляете? Нет. Не шумел пока. И сюда возвращайся. Значит, вертикальность дверного проема в норме в одной плоскости. Второй плоскости отклонения, но допустимые. Здесь тоже в норме? Да. А норма это какая? 20 мм на высоту. Или сюда положи. В данном конкретном случае Дима, иди сюда, что ты бегаешь? это тоже он собран неправильно. То есть у вас здесь край гипрока будет висеть в воздухе. Вы между собой эти края скрепить вам нечем. То есть у вас, по идее, должен был вот эта плоскость прийти в эту углами разойтись. Это понятно? Труба. Ну, значит, надо было это сместить. Этот сместить вправо вам не мешает труба? Да нет. То есть понятно, что вот этот угол у вас повесить в воздух. Приложи.
Вот здесь у вас лязг дипрок. Один и второй. Здесь от духа будет висеть. Звони 325 05 06. Понятно, нет? Денис, понятно все? А как так? Чё, кто это? Ну, это Максим, да, конструировал? Плотность стене. Ушедшая? Да? Ну, это с этим прикрутил. Ну, оконным проемом тут вообще, так сказать, то есть делать сейчас оконный проем нет никакого смысла. Пока у вас не встало окно, у вас нет отметки горизонта подставочного профиля, то есть того профиля, в который у вас придет